добыть это одно. Это все дело надо еще чистить и, скажем, сохранить некоторые рано начинают охотиться. Не знаю, вот почему так. Знаете, считай, в августе, в конце августа или в середине августа уже открывают на боровую птицу. Так, подожди, в этом году, наверное, с 1 сентября открыли. Тепло. Все рвутся на охоту. Птица вообще, она в сентябре даже, ну, слабая, очень слабая. Тем более в такие дни сохранить птицу очень тяжело. Тепло на улице, мухи летают. Вот я заднюю часть так перья убираю, и, ну, в принципе, птица нормально так возле этот вообще разворотила, блин, как будто с карабина выстрелил. Чего себе там. Касательно пуля прошла вон. Касательно прошла низом. Ну и я говорю, первое, я думал, с близкого расстояния стреляю, надо под яблочко, а там все время промахивался. Вон как. Я имею в виду, это уже промах, считай. Такие птицы могут и улететь под ранком. Этот в шею попал. В шею, да. Это та птица, которая такая голова. Ну вот примерно вот так и видно было. Ну да, куда прицеливался, в принципе, туда и попал, в шею, в грудину. Это нормально. Ну и вот в этой части, где я чищу, там я буду выну оттуда кишки. Кишки, внутренности. Наверное, показывать это уже не стану, потому что хрен его знает, может и YouTube забанить такое видео. И внутренности я, скажем, печень и желудок я не выкидываю. Это я отдельную посуду вот приготовил. И там уже я вот это все дело буду чистить. Желудок, между прочим, очень вкусный, очень-очень вкусный, мягкий. Надо просто долго готовить их, варить. Не варить даже, я, как сказать, тушить, так скажем. Надо в печке, чтобы она ночь продержалась, то вообще она как будет таять во рту. Вот. Ну и последнее вот это все дело. Это вообще ноги перебило вам. Тоже низом прошла. Блять, сегодня все низом, все стрельба была. Низом и... Ну нет, не скажу, насквозь. Через грудь вышла пуля. Нормально, вот. Второе отверстие. Одна здесь, второе вон там. Не, надо привыкнуть к патрону. Сейчас, если удастся мне глухаря вот подстрелить с этим стандартом, может, я и буду дальше брать эти патроны. Но пока сомневаюсь. Что-то вот как-то сомнение какое-то есть. Не значит, что вот сегодня у меня глухарь улетел. Нет, это не вина. Это не вина патрона, не виноват патрон, а это стрелок виноват.
Это я поспешил. Вот. Ну, сейчас я кишки все уберу оттуда. Может, потом включусь еще. Примерно так. Вот такую посуду я буду внутренности собирать. Печень, желудок, ну, сердце. Сердце, наверное, там остается. А кишки собакам дам. Конечно, они бывают и с этими, как сказать, с глистами. Дичь. Очень даже частенько бывает. Ладно, сейчас. О, и там, вон там, видите, мангал. Чайник скоро закипит. Опа. Короче, решил приготовить рябчика. Ну, самого, как сказать, пулей, конечно, разорвала ему его мелкашка. Но, знаете, такая рана, блин. Вот здесь вот вход, видимо, в грудину. И здесь выход вообще. Я не знаю, у меня с карабина бывало меньше так рвет. 7,62 на 51. От чего так разорвало его? Обычный стандарт патрон. Ну, одну птицу сейчас перья уберу. Он, конечно, небольшой. Рябчик есть рябчик. И там еще внутренности, вот о чем я говорил, тоже уже готовил, вычистил все. Поверьте, это очень вкусная птица. Глухарь, конечно, это трофей, но сравнить с мясом рябчика, конечно же, рябчик вкуснее. Глухарь, мясо суховатое у глухаря. У рябчика, знаете, вот белое, нежное какое-то вот особое. Ну, быстро это все дело делается. Не знаю, как птица, если уже старый, не молодой, то дольше придется готовить. Желательно, вот как говорил, на ночь ставить в печку. Вот тогда она вообще, знаете, вот это не то, что вот на плитке готовят, на электрической плитке. Или же на газу там. А именно в печке надо. В печи. Ладно, сейчас я закончу и будем обжигать или как там опаливать. Вернее, напаливать. Ну, вот такая туша. Айда как медведь сидит. Вот, смотрите, садится. Тулан. Тулан как волк. Тулан как волк сидит. Хотя я им кишки уже дал. А? Это мне, ребятули. Я с вами поделился. Это колено. Айда за рябчика любому горло перегрызет. Она любит. И когда падает птица, скажем, после выстрела, она убегает. Хрен возьмешь у нее. Вообще, вот это я отучить так и не смог. Злюсь от этого, после как все это дело происходит, когда она бежит вот с добычей.
Ты прикинь, вот ты целый день ходишь, бродишь, шанс выпадет, там подстрелишь, и собака вот добычу крадет. Это вообще... За это надо наказывать, в принципе. Жестко наказывать. Не жалея. Именно в тот момент, когда она вот это берет, если удастся. У меня собака был, блин, вообще кобель был. И он тоже вот в последнее время как начал красть птицу, еще в руки ничего не попадало. Все крал там, блядь. Хотя рабочая собака была. Вот. А это тоже та еще штучка. Дальше все как обычно, стандартно. Вот так все это дело и делается. Как-то снимал уже я вообще, как готовил эту птицу. Вот так вот. Ну и будем опаливать. Знаете, вот волоски. Вот надеюсь, видно на камеру. Вот эти волоски надо опаливать. Очень много их. О, ништяк, угли. Самый жар угли дают. Сейчас многие тоже на газу, ну вот газ-баллон, горелка, вот этим опаливают. Но и в то же время это уже не то, это уже не сравнить. На углях ты опаливаешь или на газу, вкус совсем разный. Жира, конечно, маловато. Не скажу, что жирный. Бывает, знаете, капает все от жира. Ну, в основном утки там. Да и птица боровая тоже, когда хороший, черники, когда много, корма много, она тоже жирная. Вот так вот. Прям вот, чтобы корочка такая получилась. Потому что сам вкус потом супа будет. Это не то, что на газу. О, хорошо. Ну вот, примерно так, ребят. Все опалили. Будем чистить и уже варить. Ну все, ребят, сейчас крышкой закрою и буду кипятить. Варить. Несколько часов. До темна может, а может и завтра закину картошку. Посмотрим, как процесс пойдет там. Будет мягкое мясо, будет мягкое вот эти желудки. Буду снимать сегодня, как сказать, с огня. Сниму с огня и с картошкой уже заправлю. Фу. Ну посмотрим по ходу событий. Какие-то подозрительные звуки я услышал.
Показалось, блядь. Как будто к жерлице. Волны идут. О. Неужели срыв? Блин. Вон куда веревка пошла. Вон туда. Прям до избы я слышал. Надо на лодке сюда подъехать. Не, вроде кто-то есть, ребят. Вон он. Да-да-да, наверху. Ничего себе. Прям я слышал, как он бултыхался, да. А, щучка. Вижу. Нормально так. О, блядь. Вон он, ребят. Ничего себе тут сальто делает. О, блядь. Не, на 2 крючках вроде. О, блядь. Не, на 2 крючках. Пацан. Иди сюда. Ух, ни хрена себе. Вот это уловчик, ребят. А! Ух. О, и смотри. О, веревка этот сорвался. Блядь, где крючки нахуй? Хрена себе. В руки нахуй этот. Вон один сбоку. Веревка не выдержала, она сорвался. Сорванец. Блядь, один крючок в пасти. Другой в этом. Все, кирдык. Хорошо, что с поводком. Вон он проглотил докудова. Жабры какие-то интересные. С налетом каким-то. Вон. Чего это может быть? Ой, блядь. Все. Крючки гнилые уже, все. Капец. Вот так вот. Так, ладно, сейчас что-нибудь придумаю. Потому что я знал, что он тут есть. Не маленький. Надо крючки поменять. Крючки вообще гнилые. Вон он, ребят. Сразу лишь бы проглотить. А? Тла. Тоже. Давай, вон, вперед. Сразу поделиться с вами. Айда, Тулан. Вперед. Вот это, да, это рыбалка, понимаю. Ну, вон. Вон.
гостиниц домой. Сейчас уже день рождения будет. Вот и нам озеро дало такую щуку. Ну что, зрители, сколько дадите этой щуке в сантиметрах? Примерно 40, 30, 50. Давайте померяем. Примерно на скидку так. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. От конца хвоста до пасти 60 сантиметров. Вполне доволен я, очень даже доволен. Самое интересное, вот что можете сказать по поводу этих белых налетов. Смотрите, что это такое? Он не твердый, ничего так непонятно. Вот даже сразу как-то под пальцем они мягкими становятся. Я не знаю, что это, но я голову брать не буду. Я не знаю, что это такое. И семью кормить такой штукой не буду. Вон один крючок у меня сломалась. Вон он. От тройника. Ну, гнилой крючок уже, все. Надо менять. Это дешевые крючки, они такие. Ну, очень даже ничего. Короче, я чищу рыбу, убираю голову. Это собакам я как его в кашу отправлю, пусть бульон сделает. А нам туша хватит. 60 сантиметров на жерлицу. Насадка была плотва. Ну вот, с рыбой разобрался, засолил ведро. Тут у нас получается с потрохами, с рыбьими. Каша варится для собак. Чайник по-новому поставил. И супец там еще готовится. Вот так. Станцию приготовил. Наверное, придется сегодня включить там, подзарядить пауэрбанк. Все разряжается. Съемка идет. Так, еще, кроме этого, придется еще дровишки, наверное, расколоть, занести. Там у меня запаса вообще уже мало. Ружье почистить. И стемнеет. Хотя бы одно полено расколоть. Это темно уже. Ну да, обязательно 2 полена, наверное, думаю, придется расколоть. Этот заряжается уже 3 шкала. Здесь у нас 20 тысяч ампер. Получается 2 шкалы. Вот этот мощный пауэрбанк мне надо сегодня подзарядить. Время 4 часа.
Ого! Ого-го! Вот она, цивилизация-то! Ё-моё! Сейчас подключим эту паутину отсюда и будем заряжать на все 100. Так. Ну, если честно, чуть-чуть стрёмно все это дело к станции подключать. А почему? Да потому что стабилизации или чего там мне писали как-то нету в этой станции. Ну, через сетевой фильтр попробую. Все. Врубаем. На нахуй. Все включили. Все заряжается. Чики-пики. Ё-моё. Цивилизация, ёпта. Все ради зрителей. Будем заряжать, будем дальше снимать. Фух. Надеюсь, все порядка. Вот так все и происходит, ребят. Заряжается. Ну, все остальное, остальные видеокамеру напрямую, конечно же, подключать не стану. Пускай так будет. Свет, лампочка 60 или 90 ватт, я не знаю сколько там. Блин, жрать захотелось, уже не могу. Целый день нормально я не ел еще. Закипел, ну, чайник, кипяток. И знаете, не втерпешь мне. Решил все-таки заварить бич-пакет. Не могу. Не могу терпеть этот голод. Я не знаю, когда я еще начну нормально варить. Может, какой-нибудь макароны на скорую руку сегодня только. Потому что суп непонятно еще будет или не будет. А сейчас я это заварю и дальше пойду колоть дрова. Еще одна чурка осталась. Там 3 чурки спилил. Видите, свет как-то неравномерно отпрыгает, как будто скачки. Ну, вроде нормально все, пока заряжается. Одну заправку так. Пусть поработает. Блять, 4:30 уже. Любой, кто критикует Ролтон, попал в мою ситуацию, съест с радостью. И не надо спорить, что это химия или еще что вы пишете. Ребят, когда времени вообще нету, и это спасает любого. Ай, блин. Критики. Ничего, прорвемся. Так. Ну, забодяжим сейчас. Копченая колбаса, в принципе, есть еще. На колбасу, наверное, может с макаронами как-то сварганить. И томатная паста у меня есть еще. Привез в этом году томатную пасту. Немного остаток там был. Пока не стемнело, уличную работу сейчас сделать. И уже дома в избушке. Остальное там варить, парить. Как супчик сделаю. Вот так и живем. Мне вот писали тоже это Big Lunch или что там вкусное, но
Ну, когда в поезде едем, бывает берем. Или же дома, если вдруг захочется, можно тоже. Но в походы, ну, он объем большой у посуды. Это невыгодно. Ну вот. Так. На этой крышкой закрою. Все, ребят, я приготовил себе покушать. Сейчас я пойду на улицу дальше работать. Пока вроде все нормально. Свет горит. Светло. Что еще? Пауэрбанки заряжаются. Печку затопил. И буду уже заканчивать. На улице работу разденусь. И здесь варить буду. Ну, примерно так. Ориентировочно. Мои планы такие.